Втюрилась, что ли? Знаешь, иди хуй свой пососи. О, да я б с радостью, только вот не дотягиваюсь. Ну уж это просто атас. Ой, да бросьте, все вы это пробовали. Однажды я даже веревку к ногам привязал и пытался их за голову задернуть. 6 подушек под себя подложил. Чуть шею не сломал. Мне вот столечко оставалось. Да тут дюйм все равно, что миля. А у тебя сколько до хрена оставалось? В этом разговоре я точно не участвую. Выходит, это невозможно на физическом уровне. Ведь если бы мы могли сами у себя брать в рот, тогда женщины как вид вымерли бы за ненадобностью. Вот за такое тебя и убивают. Эй, да я ж просто беседу с вами веду.